Widzimy się na Dolnym Śląsku. Zapraszamy do Świdnicy Pałowieńczycka. Kłaniam się nisko. Ну вот. 2 дня работы. Способом проб и ошибок, так как из схемы тут как бы все понятно, но разобрались. Так, длинные волны. Длинные волны. Поляки как работали, так работают. Ага, так. Короткие. Ну, днем кое-кто где. Impoverished people. Nicholas Rossellini is the UN resident coordinator in China. What is seen in China is that there's been a heavy investment in the rural sector in helping farmers have a better life. Разобраться дел было. But there's also been investment in health and education. There's been investment in industrializing, in infrastructure, of course. Observers say there's a number of reasons why China's been successful in poverty reduction. Я средние волны делать не буду, так как станции нету. Вот одной катушки справа снизу не было, так без нее что спасибо, Дмитрий, за поддержку, за помощь. Минск C4 будет в строю.